purpose to cut vegetables. You can chop flesh like meat, you can chop vegetables. And you? Yeah. What is this? It's fish cutting. Fish cutting. Yes. Fish cutter. Ребят, перед вами настоящий индийский фишкатер. Сейчас вам парень продемонстрирует, как им пользоваться. Окей. Coconut. What about this? Coconut. You shred the coconut. Coconut. You can shred the coconut by using the shredder. But which part of coconut? Any part. Any part. You know? But how you will use? Show me. You have coconut? No. You know coconut? Mm-hmm. There. Mm-hmm. You how? This way. Only ladies work. It's only work for ladies? Yeah. Yes. Работа для женщин с помощью такой штуки. Смотрите, парень вас учит. Берешь. Чистишь. You can slice the flesh. And next? you use fine. Leg for keep leg it. Leg for a support, like you can support the chopping board. Not moving. And cut that's the flesh. We have my machine that is slicked. Вот так люди живут. Today we are visit randomly your house, your friend of Kiran. Gaikwad. And you live with mom. Mom, namaste. Пригласили нас покушать. Ой, покушать. Привет. Попить чаю. Привет. Come? Again? It's a barat for wedding. Uh-huh. Work and travel. Work and travel with you today. Hi bro. What's happened here? Yes, band. Yes, I have a hobby. Yeah, well, which reason you play here, this place? No. No reason? Wedding. Yeah, it's for wedding purpose. It's my hobby. Прям на улице народ играет. Собрались. В рикше. Вон у него там какой-то инструмент. One of the best thing you can see playing out here. And this is an auto, yeah. Instrument, bro. Now. Bubbly is the name. Bubbly is the name of the instrument and he's a blind artist. Okay, keep blind. Hi, work and travel. I'm Subhash. It's channel work and travel today. Guys. Все происходит на одинокой улице района, где живет мама Джанхави. И вот уже ребята, которые причастны к этому мероприятию. Вот у них наряды красивые, намасте. What your feeling? Excited or not? I don't know. Hi. Намасте. Very good dress. Looking cool. Цветы у него какие-то тут. Your son? No? Relatives. Прикольно.
На той стороне девчонки собрались уже, в саре все готовые. На двух автобусах они приехали. Намасте. Вон Бабика едет куда-то с дедхами. Where you go? Я дико мера ватика карта рада. А? Petrol pump. Petrol pump. Petrol pump. And next? I will go. Take appointment for DVCP. Okay. Good luck. Hello. I will record video also for some selection. Okay, good luck, bye, see you. See you at evening. Not bad, you know, place. It's not bad place. Yeah. We can make swimming pool here. Yeah. Like watching the sunset out there. О, потрясающе. А там что, интересно? Намасте. It's behind us. Нашли ближайший путь до меня, по которому я еще ни разу не ходил. И вот так вот дома расположены друг от друга, близко. Территория такая ухоженная. А за забором, там вон зелень, растительность, деревья. И вот они, частные бизнесы индийцев на дому. Вон палочки благовония делают. Обратить внимание, в каком количестве. Fragrance sticks. Fragrance sticks. So this is one of the manufacturing here, like you can see. At home. At home, yeah. Very cool. Yeah, cool. Чтобы открыть бизнес в Индии, вам не нужно много бумажек, не нужно заморачиваться, как в Индии, смотреть просто сел на пол в каком-то своем месте укромном. Главное, чтобы свет был. Я не знаю, сколько тянет эта машина, киловатт 5, может, тянет. А, это only for dry. Yeah, for dry. А, ну это вообще для фена. То есть там вот только вот этот вентилятор и больше ничего нету. Yeah. Давайте посмотрим, как она делает. Намасте, Джи. Намасте. What's your name? Сопнали. Сапна? Сопнали. Сопнали.
Acha. How old are you? What? How old are you? Age. Apko age. 20. 20. Cool. It's your work or your hobby? You work here? Yes. Name it. Hum log. Ah, it's your your place. She's a part of this business. Yeah. So she's running it and working on for it. Yeah. And what are you feeling? It's your first experience. What about your education? Where you study? You can speak English. 12th is complete. Huh? 12th complete. Oh, don't hear you proper. But you have too much sticks. See, see there, bro. Yeah. See, see here. Acha. Прикольно. Вот так вот случайно вы можете просто увидеть, как живут и зарабатывают индийцы. Что они тут изготавливают, что продают. Вот в соседнем месте вообще парень мукой занимается. Намасте, джи! Кя уа? Чапки атаки. Питачи гирни. Флар. For making flour. Yeah, but... Wheat flour. Staples. Rice flour. Rice flour, wheat flour. Flour meal. Okay, how many position you have? How many? Types of flowers? More than 7 or 8. कितने प्रकार के आते हैं यहाँ पे? कई प्रकार के आते हैं. गेहूँ, चावल, ज्वारी, बाजरी, मक्का, नाचनी. गेहूँ, चावल, ज्वारी, बाजरी, मक्का, नाचनी. वो वो वो. कूप. 12-14 प्रकार के आते हैं. Okay, you only sell. Смотрите, у него все в этой. В муке, лицо в муке, руки в муке, штаны в муке, он весь в муке. О, it look like how I say, besan, besan, you know, besan. You have, do you have besan? Chane ka besan. Chane ka besan. Пшеница у него. Тут пшеница. Вот дал у него есть. Вот он бесан. Бесан это мука из ну вот этого нута гороха желтого. Окей, джи, see you, thank you, фирмиленди, bye, father, daddy, ача, намасте. Вот, оказывается, в таком месте я живу. То есть, по одной стороне там мусорки. Мусорки в Индии это частая вещь. Where is my house, bro? Yeah. А по-моему, здесь, да? Yeah, just this. Вон. You can look, you can look from here, you can look from there. Мой балкон, он там, на третьем мы живем. Очень рядом с нами. Очень рядом. Yeah, just 1 minute walk, you know? Crazy. Ребят, всем привет! Сегодня у нас 8 февраля. По-моему, февраля же, да? Январь закончился. Да, январь был не особо рабочим, но сейчас работы просто завались. Я даже отказываюсь от одного дня, чтобы попасть на 6-дневный шутинг. Вот как сейчас произошло. Сейчас будет примерки костюмов в 4 часа, но время час, и я уже в Мумбаи. И что посмотреть, как вы думаете? Как-то раз мы ехали на метро, и вот буквально с годка пара, если садиться на первой станции, не доезжая до первой станции, будет огромный Шива стоять. Вот, я его заметил как-то раз, когда мы ехали с Ваньком и Саньком на несколько дней назад на шутинг. И все это находится вот именно вот здесь. Где-то здесь. То есть вот такое вот здание. Вот здесь самолеты также летают неподалеку от аэропорта. И давайте сейчас спросим у местных жителей. Вон там какие-то парни сидят, что это за место. И надеюсь, они говорят на английском. What is this? Camera allowed. Camera allowed. My work, YouTube. It's my work, YouTube. I'm YouTuber. YouTube. I'm YouTuber. Ха-ха-ха.
What is it? Whoa! What is this? G, can I see? Shoes? Шузы снимать, говорит. Ладно, сейчас снимем. Там что-то офигенное. То есть не только шива, но и... It's my work, YouTube. It's my work, бои. Your work, you sit here. My work, record video. No problem. It's for myself. For myself. Мира бас у неё. For myself. Не. Да, don't worry, блядь. Офигенно же. Как такое не снимать? Ой, Сергей. Не знаю, правильно я поступаю в такой ситуации или нет, но как такое не снять? Вы посмотрите. Я даже не знаю, что это такое, что это за место. Так и будет за мной ходить повсюду. Место потрясающее. Вот он, Шива огромный. Офигеть. Такого вы не увидите нигде. В Мумбаи. Красота. А вот он, Шивалинг, кажется. Слоны, коровы, самолеты летают. Красиво тут, правда? Эй, Сергей! Эй, Сергей! О, камера, человек, камера! Потрясающее место. Не удалось ничего нормально снять, потому что со мной ходил этот охранник и говорил: ой, тут нельзя снимать, нельзя снимать. Зачем тогда создавать такую красоту, если ее нельзя показывать никому? Это ж потрясающее место. Похоже, здесь собрались разные религии, буддизм и индуизм. Вот, оказывается, где вход был. А мне пришлось перелазить через забор. Вот такой вот мандир тут потрясающий. Сарводья хоспиталь. Почему-то хоспиталь написано. Так, ну что, к сожалению, время перенесли нашей встречи. И у меня есть несколько часов, чтобы показать вам, как живут русские ребята. Вот я к ним приехал уже на район. Тут много русских живет. В прошлый раз я снимал, но потерял флешку. А вот эта школа, смотрите, я первый раз вижу, чтобы ученики были... Ну, как бы, чтобы ученики вообще ходили в школу, у всех форма одинаковая, это круто. А нам в ту сторону мы направляемся. Тут живет Серега, Димон, Леха. И сейчас я вас с ними познакомлю. В каких-то роликах вы их могли видеть. Но сегодня у меня новая флешка, 128 гигабайт, поэтому я буду снимать все подряд.
Вот, сниму также вам вот этот замечательный дом. Ну, он большой. И вот этот местный дизайн, который на стенках вы видите. Так, ну а здесь что у нас? А вот он дом, где живет Серега. Вот, по-моему, в этот вход. О! На улице жарко. Вот его собака любимая. Есть дома кто? И первым, кого вы увидите, эту собачку и Серегу. Здорово. Как жизнь? Ну что, у меня новая флешка, поэтому можно снимать все подряд. Че, только проснулся? Нет, давно уже. Давно? А че, валяешься до сих пор? Сходил куда-нибудь? Нет, еще пока. Сейчас скоро пойду. Такой голенький. Вот так живет Серега, продолжает свою жизнь. Да, тут ничего не изменилось. Вообще ничего. Ну ладно, мы вернемся позже. Покажу квартиру Димона. Мне уже... Как сказать? Да, ну не то, что... Я уже не обращаю внимания на такие вещи, но клево, что ты заметил. Серег сейчас вам что-то покажет. Свое открытие. Давай, говори. Где еще, в каких странах вы можете увидеть обозначение? Обозначение... Ну, 2 рупия вот и 2 пальца типа вверх он показывает. Номинала монеты пальцами. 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 Все пытался выговорить правильно, составить правильно предложение. Блин, камера... Я сказал слово пальцами. Да все, Серег. Что у тебя там второе, какое открытие было? Пятерку ты обнаружил. Да, осталось убедить. Которые вышли уже из выпуска. Скорее всего. Какого она года? Вот я ее оставлю специально. Считается редкой? Считается, наверное, потому что я за 4,5 месяца нигде таких не видел. Или 5 уже месяцев. Скоро, кстати, визаран, это очень дорого. А куда будешь делать визаран? Я, может, вообще полечу в другую страну. Ну, в какую? В Шри-Ланку? Доминикана. Смотри, можно... про Доминикану. Смотри, можно в Шри-Ланку за 5000 улететь с Бангалора. Или можно на Мальдиву улететь за 6000 из... Ну, можно, откуда-то рядышком. Можно, но я с хочу Бангалора. Улететь отсюда из Индии на Мунсун. Я не люблю дожди вообще. Я а когда... куда полетишь-то? В Доминикану А вариант. А что такое Доминикана? Б вариант. Вьетнам С вариант. Вьетнам, ну навряд ли ты полетишь. Почему? Ну он до сих пор закрытый. Ну еще там ведут разговоры о том, что его открывать хотят. Там ага, ребят, кто знает, что по Вьетнаму, пишите. Да, если есть вариант подсказать по работе где-нибудь во всем мире, то есть я человек, который максимально быстро учится любому делу, и я очень... Скорее поедешь? Трудолюбивый. Очень я, значит, доброжелательный. Вот я, душа компании. Спортсмен. Курю, пью. Ну нет, не сильно много. Ну как все. Да сука, нельзя! Вон Леха пришел. Леха с Вьетнама, да ты? Да. Красава. Провинция да, Бинхуань, провинция Бинхуань, Муйне. Это я просто еще только... Муйне, это его, блядь. Это мой дом родной. Это его имя. Кера. Брат, ты тоже визаран будешь делать? Да, в марте где-то. В какую страну планируешь? Мальдивы и Тайя, скорее всего. Но Тайя вроде закрыли. Мальдивы, ништяк. Мальдивы точно пока не нормально. С Бангалора за 6 тысяч билет. Я уже смотрел. Я только проснулся, да, недорого. Вот, и Тай, мы еще но не по всем островам пойдем, там, а который самый ближайший, наверное. Ну понятно, что можно. Деньги не тратить особо. Аккуратно сиди, пожалуйста. Блядь, ты че базаришь с собой? Давай, обращение к Лехе. Не получится, наверное, 100 эмоций сейчас, потому что я уже выговорил тебе все. Но тем не менее, я скажу, что у меня сосед Алексей, которого вот здесь сейчас видит, вот, он собирается очень долго на тренировку. У него, вот я не знаю, вот опрос здесь в комментариях проведите, у кого сколько тренировка, да, длится. Ой, длится. У меня 1.5 часа она длится. Леха собирается на тренировку 1.5 часа, собирается каждый день вот так, понимаете? У меня реально сил нет. Я поднимаюсь в 11, это уже когда ты сам просыпаешься, не от будильника, когда тебя уже тошнит от сна. С вами был актер Сергей. В 11 часов, а дальше в 11 я сижу...
давай, я еще не рассказал. Вот, я еще про Леху не дорассказал, это самое главное. У меня тренировка длится 1.5 часа, он собирается 1.5 часа. Что можно делать 1.5 часа? У него душ, отдельная кабинка, то есть... не отдельно, то есть здесь душ стоит, здесь рядом же туалет. Он идет, какает в туалет, выходит, что-то делает, потом говорит: Серега, я в душ. Нахуя тебе смежный? Извините. Нафига тебе смежный туалет, если ты сразу после того, как покакал, ты вот тебе компактно, ты можешь сразу пойти в душ. Зачем тебе выходить в квартиру и обтирать там все везде, вот это вот все. Вот это все? Да, ну все. И вот 1.5 часа каждый день он собирается. Еще я виноват, что я нервничаю из-за этого. Я его постоянно прошу попозже. Пораньше, пожалуйста. Будете, он 1.5 часа, да, нет, и все равно час. И он еще так уверенно говорит, что: Серега, я вот точно знаю, что мне надо час, поэтому я тебе говорю, что 1:10 это максимум. Серега, а молоко у тебя есть? Нет молока. Короче, накипело, я не люблю, когда я что-то жду. Ты первый раз выговорился за 4 месяца? Да, наверное, да, я один же здесь. Я же только съемки и тренировки. И это маленькая кроватка. И это маленькая. Кстати, не маленькая. Три человека в месяц.